Здрасте. Собираем вещи для детей. С Берездовского интерната. Детская обувь, одежда. детей не хватает лет. Да, ездили. Наши ребята, то есть, гости. Увидели нужду Нет. Поэтому собираем. Я думаю, ну, люди, которые расположены жертвовать, они вряд ли будут ну, нас усматривать в том, что мы будем эти вещи использовать не по назначению. Я могу сказать, что меня ну, Побуждая Господь, я могу сказать, что это ну, моя совесть. Ну, наверное, это все вместе. А есть дети, у которых ничего нет. Но если я могу что-то сделать для того, чтобы их жизнь стала немножко лучше, и они увидели какую-то доброту в тех, кто их окружает, ну, это, наверное, тот минимум, который мы можем сделать. Ну, народ озывается, то есть у нас. Мы стоим второй день, и у нас уже как бы, ну, то есть есть шесть сумм. Люди несут, люди спрашивают, люди отзываются, расположены. Я вижу, вы улыбаетесь, вас не смущают погодные условия, на улице дождь, в середине зимы. А вы в палатке. Все хорошо? А, вы малатке, да, вы в палатке, да. С вами Бог, да. С вами Бог, да. Молодцы, ребята, пускай вас Бог благословит и наполнит ваши сердца. До свидания. Вам До свидания. До свидания.